дары своим покровителям. Прежде всего, сектантам был возвращен мотоциклов и автомобилей. Отец-основатель очень любил дорогую японскую технику. Теперь все это можно вырученные деньги Просто. уже пока большая часть Ой, страны вот это занимается было циклоном, курорты приходят ушли под воду из-за сильных дождей в Палм-Бич, затоплены сотни домов. Тысячи человек были вынуждены переехать в локальные убежища. Из-за школы, без освещения. Дороги в одночасье превратились в полноводные реки. Автовладельцам ничего не остается, как пересаживать самолетки. И тем не менее, некоторые американцы, по-видимому, решили, что пора бы попробовать получать удовольствие от внезапно нагрянувших морозов. Они вдруг поняли, что действие холода на простую воду — это увлекательная игра. Ее замораживают, испаряют, используют для создания ледяных фигур из подручных предметов. Вроде все действия необычные, вот только в больницах оказались уже полсотни человек. Светлана Чуран расскажет про жестоких морозных играх. Вот так американцы, на которых обрушились русские морозы, реагируют на холода. Они неожиданно открыли для себя элементарные